Всем привет! В сегодняшнем видео мы будем делать вот такой вот прекраснейший умывальник с керамогранита. Размеры его 80 на 50. Заняло это у меня всего лишь два рабочих дня. И делал я это все из остатка плитки. То есть я положил санузел, у меня остался керамогранит ну, обрезки, остатки. И я вот изготовил вот такой вот прекраснейший умывальничек через керамогранитом. Смотрим сам процесс его изготовления. Поехали. Остался вот такой кусочек лопнутый. Сейчас я сделаю его форму. Где-то, думаю, может сантиметров 90-80 получится. И сделаем умывальничек с такой вот плиточки. Как вам идея. Вот такой у нас квадратик получается И сейчас разметим там Уже на нем разметим Умывальничек наш Сделаем, наверное, полочки небольшие Тут кран есть все, что будем Тут делать Сейчас посмотрим Так, что, сначала размечаем так, передняя булочка у нас где-то будет, наверное, 5 сантиметров. Боковушечки, наверное... Тут где у нас кран будет стоять, если 10 будет много, 5 малого, 8, наверное, надо. Да, наверное, 8. там какую-то мыльничку. Я думаю, нормально. Вот так и будет. Спереди нам большая полочка не надо. То есть вот это нам надо сейчас вырезать. Ну, черепашечки. Ну, если они у вас есть, у меня они есть. И доводим наш запильчик под 45 градусов. Все, делаем со всеми остальными так же самое. Сзади мы ничего делать не будем, оно у нас стенки будет. Ну а боковушки сделаем. То есть тут делаем запилы под 45. Ну и внутренние тоже делаем под 45. под 45 и теперь идем выпиливать наши детальки, которые будут у нас внутри фонали так нарезал вот я вот таких вот деталек на полу так тут собрал чтобы было удобнее это будет наш уклончик нас такие боковушечки. Тут будет сифончик врезаться. И стеночка. Ну, а потом сюда еще будет накладочка. Итак, что, будем клеить наш умывальничек. Все у нас уже зарезано. Везде под 45. Пошлифовано уже. Все заготовлено заготовочки уже сделаны. И вот сейчас сделал такой себе шаблончик с плиточки, чтобы его вот вклеить. И сейчас будем клеить. Раньше я использовал вот такой тенокс клей для керамогранита, для мрамора. И сейчас буду еще тестировать э, техно. Вот такой вот но этот такой не сильно мне понравился. лучше лучше поклеить на эпоксидку. Ну, сейчас попробуем вот это делать. Берем компонент А. и компонент B. Компонента B нам надо там вообще кропалечку кропалечку То есть там чуть-чуть. И перемешиваем хорошенько. Вот этот техно, у него, по-моему, час работы 20 минут. А вот этом клеем Тенаксе тут, по-моему, около 6-5 вот так вот где-то. То есть с этим чуть-чуть можно поиграться, покорректировать. Так, это надо убрать. Опять же, я уже заранее все обезжирил, поэтому вам надо будет обезжирить. приклеились наши боковушки. Я вот уже подставил вторую часть, которую, кстати, я ее вклеивал на эпоксидную смолу, на эпоксидную затирку. Проверить. Так, боковушки у нас вклеены. Сейчас сделаю вот такое вот небольшое усиление, потому что плиточка у нас кривая. Нам надо ее подвыровнять. Всё, то есть мы ее подвыровняли все и сейчас вклеиваем по той же технологии вот эту вот часть вклеиваем так, замешиваем наш новый клей новую порцию Итак, все у нас уже схватилось. Все, вклеиваем последнюю нашу детальку. И потом уже будем формировать углы наружные, внутренние. Доводить уже умывальничек до финиша. На объекте э, кому может быть интересны размеры. Э, умывальничек у нас 80 на 50, высота бортика у нас 2 сантиметра. Э, глубина вот этого поддончика у нас 10 сантиметров, ширина вот этого излива у нас 7 сантиметров. И это у нас 29,5. По колушечке у нас по десяточке. Тут, где будет стоять смеситель, ну или будет стоять, или будет он встроен на стене. Я пока не вырезал отверстие, так и оставлю. 8 сантиметров. И передняя стенка у нас 5,5 5 сантиметров. Ну, вот такие вот размеры. Такой вот умывальничек получился тут его можно достать, чтобы там, допустим, почистить от чего-то. Вот так он у нас достается. Все, тут у нас сифончик, чтобы прикрутить. Ну или там почистить что-нибудь. Ну и так вот он прячется. может сделать какую-то другую форму вот будут остатки на объекте плиточки можем сделать еще один умывальничек может какие-то другие размеры может быть кстати разыграем кому-то бесплатно он достанется ну, посмотрим так что как то вот так вот, вот такой вот умывальничек наружные углы делал с этого же и клея тенакса, вот он очень хорошо шлифуется, это для камня клей, очень хорошо пошлифовался и умывальничку смотрится как литой. вот такая вот его толщина, ага, против света не видно, вот так вот, тут тоже плиточка для усиления, чтобы он был крепкий так вот он смотрится внизу. Ну, как-то так.